Крыля вселенной разумом своим, как пращур окровавленной дубины. Взгляни в глаза его, и там, в дремучей глубине его сознания, тебе мелькнет не яркий огонек, чуть тлеющий души, то искра Божья. Не он виной, что свет ее так мал, так не уверен, что твое дыхание могло задуть ее. Она горит едва-едва на дне великой тайны. Укрой огонь от ветра и узнай, как в мире это все преобразится, как свет зари прольется по долинам, пронзит лучами небо и взойдет великое, немеркнущее солнце. Этот свет есть Бог и есть любовь. Вот.